Мої вітання глядачам телеканалу ефірі Програма позиція про можливості України щодо експорту зерна. Ми будемо говорити в нашій студії з Борисом Приходько, виконуючим обов'язки голови правління державної продовольчої зернової корпорації України. Я вітаю вас, в нашій Добре студії виконуючи обов'язки. Чому знову виконуючи обов'язки? Чому ми не бачимо офіційного призначення керівництва? Адже ми знаємо про конкурс, який там мав пройти, що на сьогодні з конкурсним. Вы абсолютно правы. Сегодня нахожусь в статусе исполняющего обязанности представителя правления этой корпорации. Конкурс прошел, он был достаточно сложный. На мой взгляд, были очень э, компетентные конкуренты, но тем не менее я одержал победу. И сейчас э, я нахожусь в ожидании решения Кабинета министров, который утвердит результаты этого конкурса. То есть практически официально не зафиксировано ваше признание на сегодня? Так, да, юридически нет. І повертаючись дійсно до основних завдань, які стоять сьогодні перед Державною продовольчою зерновою корпорацією, це експорт зерна, що ми маємо на цей день. Е ми достатньо активно вошли в маркетинговий год, а об'єми експорту зернових корпорація ДПЗК гораздо вище, ніж в прошлому маркетинговому году. Ми розширили географію нашого експорту, а сьогодні з нами працює більше, ніж 20 крупных международных транснациональных компаний, которые uh -huh. являются крупными торговыми домами, которые дистрибируют украинское зерно по всему миру. Вы расширили свои колы? Количество клиентов, количество uh -huh. покупателей нашего зерна по сравнению с предыдущим периодом стало гораздо больше. Я хотел бы отметить, что, как правило, это крупные транснациональные компании, которые торгуют зерном по всему миру. І, зрештою, якщо говорити про можливості України. от е, Україна завжди сприймалася аграрною державою, житницею Європи. На сьогодні, що ми можемо сказати? Потенціал України не знизився навіть у зв'язку з певними об'єктивними обставинами? Втратою Донбасу, наприклад, і Криму? Потенціал України як одного з основних експортерів зерна в мірі е, е, нескільки зменшився. Но это незначительная цифра. Мы являемся на сегодняшний день очень серьезным игроком на мировом рынке. У нас есть излишки зерновых и мысличных. И Украина, она доминирует как поставщик. То есть позиции мы не втрачаем, если Нет, говорить абсолютно... о позиционировании Украины сегодня на мировом рынке зерна? Нет, Украина ключевое... один из ключевых игроков угу. в плане поставки зерна. І його по Хто наші конкуренти? Хто може скласти сьогодні в Україні конкуренцію і наскільки у них сильніші позиції, чи можливо вони виходять? І як нам втримати ці позиції надалі? Чи є у вас стратегічне бачення? Безусловно, найбільші конкуренті в Україні, це США, але ми не можемо скажем, Україну з США, навіть з точки зрения посевных площадей, які там в несколько разів выше, ніж в Україні. Несколько страдает у нас урожайность, то есть потенциал у нас достаточно высокий. И в, этом, в этой связи Украина... Тут, тут очень... же разбирают США да, больше. Да, это разбирают в Украина в этой связи mm -hmm. имеет очень серьезную инвестиционную привлекательность в этой отрасли, потому что э, в США потенциал э, урожайности и потенциал э, производства зерна уже э, исчерпан, mm -hmm. а Украина имеет еще определенные возможности, связанные с увеличением урожайности, соответственно, и увеличением объема производства зерновых. Что для этого делается на сегодня, как Вы считаете, для того, чтобы сближить обсяг сегодня поставок? А, основная задача ну, – это, да, это соблюдение технологии, это качественные материалы на входе, uh -huh. я имею в виду семенной материал, я имею в виду средства защиты, минеральное удобрение. В этом смысле этот сезон, безусловно, будет несколько тяжелее, чем прошлый поскольку из-за девальвации mm -hmm. гривна в основном все товары премиум-класса они подорожали поскольку привязаны к евро или к доллару Но, тем не менее я думаю что э, грамотный сельхозпроизводитель тот который э, эффективен тот который даже при низкой цене э, сконцентрировав свои усилия на уменьшение себестоимости на эффективности производства он будет в прибылях и он будет э, в общем- то, поращувати хороший урожай з високою врожайності. Щодо якості продукції зернової з України, яка йде на експорт. Як mm. на сьогодні ми от на цих позиціях, як ми себе позиціонуємо щодо якості? Третього класу ми так і зберігаємо, це не вище. Ну, наперехи Україна. Точно, звісно, це і впливає і на вартість продукту. Україна позиціонує себе як країна, яка продає не агігмо продукти. Mm -hmm. І це достатньо, э, е, цікаво миру, оскільки мир уже устал недалеко від информационных потоков касательно полезной mm -hmm. или вредной ГМО-продукции. Здесь мы предлагаем рынку не ГМО-продукцию. Есть некоторые проблемы в этой связи с сои, но они, скажем так, несколько меньше, чем в прошлом году, как и с рапсом. Но, тем не менее, позиционируем мы себя как страна, которая торгует не генномодифицированной сельхозпродукцией. Повертаючись дійсно до основних завдань, які сьогодні стоять перед ДПЗКУ. Якщо говорити про от ви як керівник, ви для себе програму дій уже розумієте, як розширити? От Ви сказали, збільшили ми сьогодні тих, хто буде торгувати українським зерном, то буде закупляти в нас його на по освіту. Але от за рахунок чого ще обсяги виробництва або обсяги експорту можна буде збільшити, от для вас програма дій як керівника? И Хороший вопрос. Основная задача моей как руководителя, которую я вижу, это стабилизация работы компании, чтобы сделать из этой структуры эффективный организм, который способен был бы конкурировать с подобными рода структурами, которые есть в Украине вот чтобы компания работала как швейцарские часы. Стабилизоватые. Что означает стабилизоватые? Сегодня есть определенное сбалансирование работы компании и какие направления залешают проблемы? В первую очередь это трейдинг. Поскольку трейдинг очень хитрое дело, угу. в этой ситуации мы занимаемся не только арбитражом, то есть покупкой зерна в той стране, где оно стоит дешево, и продажей его в ту страну, где она стоит дороже таким образом арбитр по ценам мы выполняем, но мы еще сталкиваемся постоянно с ценовыми рисками, потому что зерно с точки зрения цены очень волатильно. Иногда рынок играет э, против нас, иногда рынок играет за нас. Вот для того, чтобы иметь возможность сделать какой-то ценовой прогноз, чтобы наш ценовой прогноз оправдался и рынок в этой ситуации э, сработал бы в нашу сторону и принес нам дополнительные доходы. Это очень такая специфическая... На сегодня есть фахівцы, которые могут вот такие оценки сделать, прогнозные наперед, для того, чтобы сбалансировать деятельность компании? Это сложный процесс. Мы постоянно в поисках высококлассных трейдеров. Тем не менее, мы очень много времени уделяем для того, чтобы получить определенные знания в этой отрасли. У нас прошли ряд тренингов, в том числе и по биржевой торговле, и по силовому прогнозу уровень компетенции наших специалистов с каждым mm -hmm. днем становится все выше и выше. Но, тем не менее, я хотел бы отметить, что все-таки нам пять лет, а история торговли – это одна из древнейших профессий. И, к сожалению, Украина никогда до этого, находясь в Советском Союзе, не очень активно торговала. Поэтому это достаточно молодая профессия. дело совсем иншие правила, сегодня, например, мы в учимся. Абсолютно точно. Я бы сказал так, что сегодня идет постоянный процесс обучения. Международные mm -hmm. компании, которые представлены здесь, они имеют историю торговли, mm -hmm. я уже повторяюсь, больше чем 100 лет. И поэтому это, эти знания передавались из поколения в поколение, от трейдера к трейдеру. Есть определенное конкурентное преимущество этих компаний. Ну, например, они имеют много филиалов в странах, нет экспортеров, в странах нет импортеров, они имеют собственную сеть информационных потоков, где они могут проанализировать балансы зерна помимо официальных отчетов, которые предоставляет Министерство сельского хозяйства США. их <соединяющие> и сделать, сделать самостоятельную точку зрения а -а -а. на рынок и в этой связи принять более грамотное решение с точки зрения ценовой волатильности и сделать таким образом, чтобы рынок помог то есть это, напрям, того, это то направление, какие вы планируете это для того, чтобы сближить эффективность работы корпорации? Да, которая по большому счету требует очень много усилий, достаточно высокой компетенции. Второе направление – это деятельность наших элеваторов. Мы сейчас угу. стараемся развить лояльность клиентов по отношению к нашим элеваторам. Ведем достаточно серьезную работу с точки зрения кадрового персонала. То есть для нас важно, чтобы клиент нам поверил, чтобы он повез зерно на наши элеваторы. В чем заключается эта лояльность? Какие, возможно, вы умовы выставляете для того, чтобы ну, зацикавить? Лояльность заключается в том, чтобы клиент верил нам, и чтобы он Uh, вез свое зерно к нам на элеваторе, uh -huh. uh, выбирая как альтернативу наших элеватор, в отличие от частного, который может находиться рядом. А верить это значит, мы не должны ему обманывать, это? мы должны uh -huh. ему оказывать качественные, очень качественные услуги. И при этом uh, те показатели финальные, которые uh, получаются в процессе доработки этого зерна, не смущали нашего клиента. якість послуг, в чому вона має заключатись, який набір має бути у вас, того, чого нема в конкурентів, для того, дійсно, щоб вам вірили і саме до вас направляли своє зерно. Ну, в очередь... Ви, можливо, ціни вищі пропонуєте, ціновий от фактор, наскільки він важливий також в цих умовах? Ну, демпінгувати ціною – це не найкращий спосіб повлічення угу. клієнта, привлічення клієнта і розвиття лояльності. Хороша услуга стоит дорого. Автомобіль Mercedes він продається гораздо дорого. Же, хотя по сути он выполняет ту же функцию перемещения человека из пункта А в пункт Б. Для нас очень важно э, развивать лояльность клиента по отношению к нам э, посредством увеличения доверия. То есть он должен четко ясно понимать, что на этом элеваторе его не обманут, что на нашем элеваторе ему окажут э, качественную услугу, что он не будет стоять в очереди э, с автомобильным зерном, э, что ему предложат чай, кофе. що йому будуть улыбатися і аналізи зерна, он він в лабораторію, будуть соответствовать фактическим. і в данной ситуації он будет абсолютно спокоен, що всі ці процеси проходять без То Тобто гарантії аж до деталей. Абсолютно точно. І якщо говорити про структуру загалом зернового експорту, що на сьогодні складає основну масу експорту за кордон? Uh, основная масса, если говорить в абсолютных цифрах, mm -hmm. я имею в виду в тоннах, это вероятнее всего, что кукуруза, на втором месте это пшеница. Если говорить в денежном эквиваленте, то, безусловно, это, наверное, подсолнечное масло. То есть вы и маслянистыми культурами также занимаетесь, говорим, и, соответственно, передаете не только сыровину, но и готовый продукт. Я имел в виду Букарейни. Если говорить mm -hmm. о, о корпорации Депозыку, То в принципі ми думаємо, що по результатам маркетином года в структурі експорту основну долю буде кукурудза. Якщо говорити саме основ... про, про ці переважні частину експорту і загалом про цифри, про що ми можемо, якими цифрами на сьогодні можете оперувати? Наскільки ми збільшили експорт? От ви сказали, яку якщо це йде кукуруза, в які країни вона найбільше поставляється? От Нам в целом структуру экспорта расскажите. Окей. Okay. Uh, основной наш uh, рынок сбыта кукурузы в соответствии с подписанным uh, генеральным соглашением между uh -huh. Депазиковой и китайской корпорацией CCC uh, должен был быть uh, Китай. Но, к сожалению для нас, uh, к счастью для Китая. Объем э, производства кукурузы в Китае в этом году и переходящие за остатки кукурузы в Китае, они достаточно высокие. Э, Китай сформировал практически двойные переходящие остатки. То есть в Китае сегодня на складе два урожая. И, к сожалению, это дает свой отпечаток на импорт кукурузы в Китае, поскольку э, импорт сейчас полностью отсутствует. Мы надеемся, что китайское правительство, несмотря на э, серьезный профицит зерна, по результатам этого маркетингового года все-таки в новом маркетинговом году выделит квоты для импорта кукурузы, потому mm -hmm. что импорт кукурузы в Китай квотируется. Ввоз кукурузы без квоты облагается пошлиной таможенной в размере 65%, что напрочь ограничивает потоки mm -hmm. кукурузы mm -hmm. вне квоты, да это становится невыгодным. Ну, к сожалению, ситуация сегодня такова, что квоты на этот год уже практически все распределены, торговли нет, поэтому мы сейчас торгуем кукурузой с поставкой в Европу, с поставкой в Египет, в Северную Африку. Но надеемся и формируем запасы кукурузы для того, чтобы все-таки после Нового года, несмотря на профицит кукурузы в Китае, Наші партнери получат квоту, і ми частину ресурс відправимо туди більш преміальним сценам. Наскільки ви змогли переорієнтуватися, і, скажімо, ті втрати, які ми можем, можуть бути від китайського контракту, ви замінили і перенаправити на інші напрямки? Наскільки сьогодні? вы частно заориентовались? Я уже сказал, что мы сегодня торгуем более чем с 20 угу. представителями крупных торговых компаний мира. И надо дать должное нашей молодой команде трейдеров, которая активно принимает участие во всех мероприятиях. Я имею в виду конференции, выставки. Буквально на прошлой неделе мы вернулись из Барселоны, где проходила очень представительская конференция, где участвовали представители большинства торговых компаний, которые оперируют зерном в, в, на европейском рынке, и мы там познакомились uh -huh. с потенциальными нашими покупателями, говорили о том, что э, доверие к нашей компании с каждым днем увеличивается, что мы не допускаем себе дефолтов. Тобто у вас уже есть певный авторитет и на завтрашнем рынке? Не мы его Украины? сейчас завоевываем. Uh -huh. Реальный э, авторитет на внешних рынках посредством э, выполнения своих обязательств, взятых по контракту, мы завоевываем, потому что это очень специфическая тема. Торговые компании, особенно те, которые выигрывают тендера на поставку зерна по межгосударственным контрактам, по страны, нуждающие в зерне, потому что зерно – это продовольственная безопасность, это спокойствие правительства они нуждаются исключительно в надежных поставщиках. Вот мы стараемся выйти на уровень, так сказать, reliable поставщиков, то есть надежных поставщиков, угу. которые независимо от ситуации, с ценой, с урожайностью, с логистическими проблемами внутри Украины, все-таки свои обязательства выполнят и зерно поставят. И такого надежного партнера вы на сегодня уже бачите в украинских попраках? Абсолютно точно. Було б непогано, але все-таки що з китайським контрактом, адже левою частину, все-таки експорту зерна складав в китайський контракт. І Ви кажете, що знову ж виявились певні проблеми. Спочатку там були з поставками, там підписували, не підписували проблеми з виконанням контрактів. Виставляли певні умови до української сторони. На сьогодні, в зв'язку з тим, що є більше зерна надлишок зерна в самому Китаї. Ми не можемо впоратися з цим контрактом знову ж таки проблемним він є. Uh, да, к сожалению, для нас, наверное, к счастью для uh, китайской uh -huh. стороны, профицит кукурузы в Китае достаточно большой. Это ограничивает uh, товарные потоки, ограничивает импорт. Но, тем не менее, мы надеемся, что все-таки квоты будут в следующем году, поскольку Китай является членом ВТО. Uh -huh. Членство ВТО обязывает Китай uh, импортировать какую-то uh, часть сельхозпродукции, я имею в виду кукурузы. і активність наша в торговлі з нашими партнерами після Нового року буде більш висока. І все-таки в Міністерстві аграрної політики заявили про рекордний експорт зерна цього року попри всі, скажімо, можливо, навіть несприятливі умови. Ви готові до рекорду? Нам немає сенсу ставити рекорди. Для нас дуже важливо працювати стабільно. и э, выполнять план по экспорту в течение месяца в объеме там, до 300 тысяч uh -huh. тонн, это как раз то, что позволяет нам делать наша портовая инфраструктура, я имею в виду наши портовые элеваторы в Одессе, uh -huh. в Николаеве. И э, в, в этом бизнесе не нужно ставить рекорды. Можно многое отгрузить, но при этом мало заработать. Тут важно э, угадать рынок, важно э, оптимизировать затраты на логистику для того, чтобы получить доход. Основная задача корпорации ДПЗК, как и любой компании, которая работает на этом рынке, это все-таки получить доход на спекуляциях. В нашем варианте еще доход связанные с продажей услуг наших элеваторов. Враховать все складовые, І врахувати всі склади, аби отримати найвигідніші умови, абсолютно точно Борис Приходько, виконуючий обов'язки голови правління державної продовольчої зернової корпорації України, був гостем нашої студії. Дякую вам за розмову і бажаю вам успіху в роботі. Нашим глядачам дякую за увагу до парламентського. Дивіться на ці надалі. Зустрінемось.